Здравствуйте, дорогие снова Демон 8. Мы продолжаем игру Dead Survival. Мы только что улучшили костер. У нас появилось место для дров теперь. Мы хотим улучшить теперь верстак. Чем бы заняться? Давай задание выполним, что ли. Хрен там тебе, а не задание. Так. Двигатель хотя бы сделать. Серьезный. Еще винтов нужно. Да хренище я быстро. Чтобы двигатель сделать. Ты отправляйся по дивизию. Опять вы. Бешеного пса 80. Слушай, мой хороший. Так, давай нахуй какой хрен?
Сколько нафиг? Выкинуть. А я знаю, как это сделать. Нахрен бросим все и притащим. Вот это вот. Вот так вот, очень просто. И самое ну что ж, дорогие подписчики, на этом у меня все. С вами был Райдер 8. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока, ребята.